Tengo solo una medaglia. Oh, gli sparo, mi spara. О, ебать! Увидал, они увидали, они увидали! Если ты не знал, у нас есть телеграм-канал, где я отвечаю на все ваши вопросы, также там все важные новости канала. Ты там первым узнаешь, когда выйдет ролик, про что он будет и так далее и тому подобное. В общем, я тебя жду в телеграме, давай переходи и подписывайся, ссылка в описании. Давай, давай. Давай, давай, сука. Хули ты, ебать? Давай, сука. Ребята, пацаны. Вообще как. А ну нахуй! Пизда нахуй! Все, пизда, бегал, кивай! Прыгай, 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 прыгай!
извиняюсь, я сам испугался их. Какие занятия? Сейчас увидим тебя. Ебать. Это Давай Антонин. притормози. Нет? Не притормози. Я говорю, сейчас в лес. Он сейчас лез. Так не делай, так не делай. В Галицкий заезжай, в Галицкий. Давай прямо, прямо, прямо. Ебать! Ебать! Типу пизда! Охуеть! Ебать, два экипажа нахуй! Охуеть! Я ебал! Достава! Сосите! Базару нет. Базару нет, нахуй, а погоня, апокалипсис.